Следующий тренд, который мне невероятно нравится. Увлажнитель воздуха – это обязательное устройство, которое должно быть в каждой квартире. И здесь это решение выполнено в виде камина. Камин, но который выполняет функцию увлажнения. Это подсвечивающийся пар увлажнителя. Он не греет, он создает атмосферу, его не надо заправлять, кроме как водой. Не нужно никакое там биотопливо лить, ничего он не спалит, ничего он не сожжет. Термоматериалы никакие для него не нужны. Просто вот такой красивый камин, который увлажняет и создает атмосферу